у камина. Наплывала тень, догорал камин, руки на груди, он стоял один, неподвижный взор устремляя вдаль. Горько говоря про свою печаль, я пробрался вглубь неизвестных стран. 80 дней шел мой караван, цепи грозных гор, лес, а иногда странные вдали чьи-то города, и не раз из них в тишине ночной в лагерь долетал непонятный вой. Мы рубили лес, мы копали рвы, вечерами к нам подходили львы, но трусливых душ не было меж нас. Мы стреляли в них, целясь между глаз. Древний я отрыл храм из-под песка, именем моим названа река. И в стране озер 5 больших племен слушались меня, чтили мой закон. Но теперь я слаб, как во власти сна, и больна душа, тягостно больна. Я узнал, что такое страх, погребенный здесь, в 4 стенах. Даже блеск ружья, даже плеск воды эту цепь порвать ныне не вольны. И, тая в глазах злое торжество, женщина в углу слушала его.